Дорогие зрители, приветствую на своем канале ZipAutoCam. Сегодня у нас на обзоре будет стяжки груза, или по-другому как крепление груза. Вот. В наличии имеется у нас различного размера. Данный вид у нас самый маленький. Длина 5 метров, ширина на 38 миллиметров. Размер у нас до 75 миллиметров. Вот данный вид на 50. Длина 12 метров. Также на 50 уже длина 6 метров. А тоже на 38. Длина 10 метров. Пишите, звоните. Отправляем любыми транспортными компаниями, кроме Желдорэкспедиции и Почты России. И также не забывайте подписываться на наш канал.